Я гавкав, скажімо, саме вам повоє найбільше. Що стосовно нашої готовності, складно сказати, ми провели два збори, готувалися, готувалися взагалі до нашого сезону. Вже наприкінці збору, і коли повернулися до Києва, готувалися вже конкретно на матч з Манчестер-Сіті. Так, ми. Трохи схвильований тим, що в нас було, точніше, не було ігрової практики офіційних матчів в цьому компоненті. Ми віддаємо перевагу нашому супернику, але хочемо сказати, що ми працювали, працювали як на як намагалися наймога краще, і готувалися до цієї гри. Я думаю, що підійдемо до цієї гри в повній бойовій готовності. То був інший турнір, то була інша гра, то був інший час. І згадувати те, що минуло, я в принципі не маю сенсу для чого це робити. Ми будуємо майбутнє, ми дивимося вперед, ми розуміємо, як ми мусимо грати з цією командою командою. Ми знаємо, наскільки сильно грає взагалі грають команди взагалі в англійській прем'єр-лізі, тому ми. Розуміємо, наскільки нам буде складно тим більше, що повторюсь, ми ще не провели в цьому в цьому році жодної офіційної гри. А то, що було, то вже перегорнута сторінка нашої історії. А нам треба писати нові літери в історії нашого клубу. Ви знаєте, я хочу сказати, що команда готується, дивлячись на гру. Свого суперника так ми е, дивимось на слабкі сторони, на сильні сторони, е, на взаємодію гравців. І, і так само готуємо свою гру, свою тактичну схему, свою побудову. Але е, ми не дивимось конкретно там на травмованих чи не травмованих. У кожній команді є певні проблеми. Вони бувають завжди завжди. Це живий колектив, і е, взагалі е, я розумію прекрасно, що. Можливо, шанс предоставиться іншому гравцю, і як воно складеться на футбольному полі. Це вже буде зовсім по різному. Кожна команда має своє обличчя, має свій рисунок гри. І ми відходимо від того, як на сьогоднішній день плануємо будувати свою гру, і тренерський штаб готує нас до, до того, як можливо буде грати наш суперник. Ми готовимося, але ми не дивимось. Травмовані, не травмовані проблеми, які є у нашого суперника, то проблеми нашого суперника. Команда Ман Сіті складена з гравців світового футболу. І всі гравці, які грають, вони чи виступали, чи виступають у своїх національних командах. Тому загроза може бути від будь-якого гравця, тим більше, що команда претендує на титул чемпіона в англійській прем'єр-лізі. І це вже говорить про, про силу команди. Тому е, сюрпризо можна очікувати від будь-якого гравця. Е, взагалі в кожній ланці є сильні гравці, які можуть бути лідером на футбольному полі і в команді в цілому. Я не хочу відрізняти одного від іншого, і е, розумію прекрасно, що ми будемо грати з дуже сильною командою. Ну, надеюсь, все ребята здоровы. Сегодня вы увидите их в тренировке. Все рвутся в бой. Кто завтра будет играть, решим утром. Конечно, Ярмоленко – это важный для нас игрок, но мы не можем рисковать его здоровьем, если он на 100% не будет готов. Конечно, это противостояние состоит из двух игр, и мы должны это учитывать. А Морайсу он абсолютно нормально тренировался последние тренировки, и с его здоровьем никаких проблем нет. Ну а что а в Шальке тому не учат, а в Шальке что говорят, есть соперники, с которыми нужно проигрывать. Я уверенный в Бундеслиге. У нас любая игра принципиальная, не имеет значения Шахтер. За любую игру дают три очка. Конечно, Динамо-Шахтер это дерби, но сейчас, наверное, мы говорим не об этом. Я рад за Юнеса, который действительно показывает хорошую игру в этой команде. И только желаю ему удачи. И он наш игрок. Сейчас он ушел в аренду. И... Я желаю ему только удачи. Ну, у нас всегда перед Челси, перед Бортом было то же самое. Посмотрите на эти команды, они, где они находятся. Вы должны их всех обыгрывать. Я думаю, Манчестер-Сити команда, которая больше всех забила в премьер-лиге. То, что они проиграли последние две игры в чемпионате, проиграли в кубке. Я уверен, ни о чем не говорит тот подбор исполнителей, которые у них есть, даже с учетом травмированных. Я думаю, это исполнители высочайшего уровня. И то, что мы анализировали, то, что мы смотрели, конечно, есть слабые стороны у этой команды. Будем стараться завтра ими воспользоваться, но я считаю, что те команды, которые нам противостояли в Лиге Чемпионов, не, зна не имеет значения, э в каком они состоянии в своем чемпионате, в своем первенстве. Лига чемпионов это другой турнир. И, наверное, по последней игре в Кубке Англии вы увидели, насколько важна для Манчестер Сити Лига чемпионов. Чтобы они нас не с того поддерживали. Что еще можно пожелать? Я рад, что матч будет презрителем. Мы играем, мы работаем, мы всю жизнь проводим для зрителей. И я рад, что ребятам предоставилась возможность показать все при зрителях. Я помню нашу последнюю игру с Макаби. Конечно, это было не очень приятно видеть важнейшую игру в Лиге Чемпионов при пустых трибунах. И это 100% передалось на ребят. Сейчас у них совсем другой настрой. Я уверен, что завтра, увидев полный стадион, у них будет двойная мотивация. Да, и те, и те показывали ребятам. Важно знать, насколько силен потенциал Манчестер Сити в атаке. И, конечно, с возвращением компании восстановилась мощь в обороне. Но есть, есть и слабые места в этой команде. Мы обратили на это внимание. И я надеюсь, ребята завтра этим воспользуются. Я считаю его важной фигурой, но я считаю, что у Манчестер Сити есть кем заменить. И я не считаю, что Стерлинг или э, Давид Сильва не важная фигура в построении игры Манчестер Сити. Манчестер Сити команда, у которой есть хорошая скамейка, и всегда есть хорошая конкуренция за место в составе. Наверное, из-за этого эта команда из года в год является претендентом на чемпионство. Вы назвали одну фамилию Дебри, но я, я могу сказать такую фамилию, как Куна Гуэра, который, наверное, стоит больше полкоманды. Такой нападающий, который есть в этой команде, он один может исход решить любого эпизода. И можно в любой линии называть футболистов, которые высочайшего уровня. чего он сложный? Абсолютно несложный. Но ну, а вы мне скажите трансферную стоимость Челси игроков. На каком они месте. Я думаю, они недалеко ушли от Манчестер Сити. Я не думаю, что в футбол играют деньги. Да, нужны хорошие игроки. Я всегда говорил, я надеюсь, сейчас у нас есть команда, которая выходит одним целым и не имеет значения, какая цена игроков. И сейчас я вижу, что цена на этих игроков растет только за счет того, что они работают на команду. Цена Ярмоленко возросла намного, потому что он работает на команду. То же самое могу сказать о всех остальных футболистах. И сейчас я точно и ребята не думают о трансферной стоимости этой команды. Они думают о том, футболисты, которые находятся рядом с ними.